Мы собрались у горя за спиной. Еще свободу Бог у нас не отнял. А где-то город есть, разделенный стеной, и где-то от снарядов бьются окна. Ведь где-то далеко идет война, и каждый день ребята гибнут наши. Америка — свободная страна, где пьется жизнь еще из полной чаши. Как долго, знает Бог, мы будем здесь в тиши. Хотя внутри страны идут свои сражения. Господь сказал пророку: «Запиши, что не навек мое долготерпение». В стране Линкольна ныне умер Бог, и долларом его здесь заменяют. Но стал оскудевать наш изобилие рог, и всемогущий доллар мощь теряет. Нам хорошо, еще мы говорим, и стороной проходят все напасти. В день жатвы Бога возблагодарим за это хрупкое земное счастье. И не забудем, что мы мира соль. А как заметно потеряли силу, и потому во мне такая боль. Тоска меня почти поработила. За милости Творца благодаря, хочу просить Его о пробуждении нас, верных сонаследников Царя, и попросить о новом поколении, которое без цели впереди ни в чем не хочет принимать участие. Господь, через нас к себе их приведи, откроем во Христе источник счастья. Уходит год, и собран урожай. Мы ближе подошли к небесной жатве. Господь, благослови еще сей край. Продли еще нам день благоприятный. Аминь.